Смотрите, он сейчас эти все маршруты подминает под себя. Оформляет это все на коммунальное хозяйство. С бюджета он оплачивает. Сейчас трамвайное управление каждый месяц миллион платит. Денег. За счет этих денег, миллионов, с бюджета городского. Он заправляет автобусы, платит заработную плату. После этого... Наличку он снимает с каждого автобуса. Сейчас, например, вы тут знают, как он снимает эти деньги, наличные с каждого. Для того, чтобы финансировать свою партийную организацию. Свобода, вы знаете. У него там хорошие ребята, которые не имеют квартир. Руководители, которые не имеют квартир ни в Карловых барах. У них нет таких машин, ничего. Но им сейчас, они готовятся к выборам, к Всего на все 5 гривен, которые обеспечат нам хотя бы более-менее работы. В настоящий момент люди, я вам рассказываю, мы возьмем кредит в банке, оплатим за топливо и поедем работать на маршрутах. Заработаем деньги, заплатим кредиты и будем работать. Для нас нужно сейчас ничего. Не мешать назначить и не мстить перевозчика, потому что перевозчики все вложили деньги лично. Встаю очень сил. Было куплено За під гарантію військової ради, під гарантію нашого бюджету, нові автобуси. Всі пам'ятаєте, і бюджет гарантував йому ці автобуси. Вони почали заробляти. І коли побачили, що це ласить шматочок, вирішили його прихватизувати. Розумієте? Так і було.

Бюджет має їм давати гроші і компенсувати їм їхні видатки. У нас є комунальний транспорт, у нас є трамвай. Ми купимо свої автобуси і нехай хочеться байкарної вари. Правильно? Три гривні це нормальна ціна для проїзду карантин. Маршрутка. Годі зі мною чи ні. Ми купимо наші комунальні автобуси і будемо контролювати ціну. А то вони маніпулізували ринок.